Здрасте. Сейчас. Всем привет. Вы на канале Дела. Сейчас у нас решающий момент. И на канале Левина Марата. Сегодня мы... Просто Марат Ман. Да. Короче, сейчас мы добавили все химикаты почти. Уксус, соду. Очень сейчас решающий момент. Марат, высыпай. Ты сам хотел этого. Сейчас я дам тебе маску. Стой. Господи боже. Что Да, это ужасно. Блин, мы добавили много химикатов. Люди, очень. если повезет, у нас все будет нормально, и нам повезет. Короче, И мы не останемся слепыми, как мой друг. Да. Да, правда, он нормальный мальчик. И, короче, как вам сказать? Так, все. Короче, Лера, у меня сердце так бьется, я думаю, что все. Сейчас. На, одевай маску. Что это? Да, одевай. На, трусы. подержи. Нет, где трусы, ты чё? Вот так мы оденем маску, когда будет взрыв. Нас не будет слышно и клево. И мы не взорвемся. Так, Марат, ты готов? Ё-моё. Послушай, ты так мило выглядишь. Скажите, дорогие друзья. Да, спасибо, да, я милышка. Ну, блин. Всё, ты готов? Да, я... не надо... Ты сам хотел. Вот, Только не лицо, вот так. Да, Вот будешь такой высыпать. пират-милашка. Теперь, когда будешь сейчас высыпать. Блин, я себе не подготовила маску, блин. Похоже, Левину Марата повезло. Все, давай, мы снимаем это. Добавляй. Только перед тем, как добавишь, надевай. Там все видно будет. Что там будет? Да, видно. Ё-моё, Лера. Все, высыпай, все. Я смотрю, снимаю. Вау! Дорогие друзья, смотрите, оно полилось! У нас все получилось. И это класс. И крышечку туда заодно. Смотрите, и крышечку. Вот это все, что происходит. Классно. Придвинь ближе, давай вот так поближе. Посмотрите, дорогие друзья, ну это реально вообще. Так, сейчас мы сделаем это все заново. Покажи мини-котика, вот меня, Давай. смотрите, я вот так Вот могу в мини-котик. этой маске ходить, смотрите. Кстати, это я делала для хвостиков. Вот, смотрите, вот. Я ничего не... Все, мы это все выливаем. Ну, а как же дальше эксперименты? А Лера? дальше мы новый будем делать. Ну сейчас вы сами увидите, какой следующий будет эксперимент. Нет, вы сами сейчас увидите, как мы это заново все сделаем. Да? Так, пополощи и сделай все. Ай, больно. Ты такой рукодельник. Как я болею нафиг. Так, смотрите, что мы туда добавляли. Блин, я забыла про шоколад. Так, мы капельку его добавили. Вот его не надо будет добавлять. Так, смотрите. Мы берем хлорид желейный 9. Вот. Тут же желатин типа. Так, еще мы берем шарики, короче. Папа, как это называется? Тут табличка. Сейчас. Короче, еще такую штучку, что там беленькие шарики. Подними. Лера! Спасибо. Так, еще мы берем сулатин. Смотрите, я Натрия. играю бутылкой в футбол. Осторожно, натрием. Так, давайте. И... Лера, короче, еще такую штуку. Я такой милый. Я сказала набрать еще и воды. Да. Хотя не надо. Так. Дорогие друзья, смотрите, я могу так эксперименты делать. Да, кстати. Ой, Лер, даже вот так очень хорошо видно. Угу. Приветули. Так, как вам будет же видно? Я пытаюсь настроить камеру, чтобы нас было видно. Сейчас, подождите секундочку. Пока что так, постойте. Вот. А у меня ушки есть. Тихо. Отойди, Марат, они смотрят на твое. Отойди. Ой. Так. Какие тут трусары бегают на голове. Вот. Надеюсь, вам так видно. Вот так. Все, немного увеличим Ой, Лера, кадр. смотри, настоящая маска. Так, все, вот так подходит. Так,
Лера, настоящая маска, Лер. Лера! Ты посмотри. Так, что надо орать, Лер? Я посмотрите. Хорошо. Так, смотрите. Только здесь, дорогие друзья, мы наливаем сюда воду. Такой стаканчик. Привет, Уля. Марат, отойди! Отхожу. Ладно, я давай лучше помогай. Вот, только мы набираем воды. Ты разливаешь. Простите. Вот. Налили половину этой воды. Вот так, дорогие друзья. Половинку. Потом мы берем желатин. Ладно, уже буду без этих торсов. Что? Капельку желатина добавляем. Понимаешь, или, наверное, ничего не видно? Не, я настроила камеру правильно. А, ладно. Вот так. Желатин. Наверное, он закончился. Только видно. Он просто такой плохой. Я пока буду эти шарики аккуратно открыть. Я аккуратно. О, блин. Вот я открыла аккуратно. Так. О. Капелька. Так, желатин не достается. Ну ладно. Ну мы и так добавляем капельку, Лера. Ну я капельку добавила, да. Потом... О, кстати, в прошлый раз 3 шарика. Тихо. 3 шарика добавляем, закрываем. Все, коллега, покажи. Легонько просто. Да. Потом мы добавляем белую штуку какую-то. Я не знаю, что это за штука. Я не знаю, что это за штука такая. Это хлорид натрия. Да. Хлорид. Несколько... подожди, Лера, я ей покажу тут, что ты мне... Нет, не надо. Оно... Я только покажу. Да ну не надо. Я только ему покажу. Папа! Спокойнее можно. Трогай то, что оно опасно. Поставь. Я сейчас нахрен закину это все. Раз не умеете нормально играться. Что, я хотел им показать? Да ну не надо. Оно очень опасно. Очень опасно. Даже не трогай. Да, или я все закрою. Так, вот так все, у нас только подсталось. Потом берем капельку подсолнечного масла. Очень мало? Очень. Блин, я забыла, что не надо его добавлять, ну ладно. Так, это крышечки бомбоса, но я протупила, ладно. Так, теперь все, дорогие друзья мои. Мы идем на кухню. Бери. Так, Бери это. нам нужен шприц. Это. И крышечки берем. Все, нет. Вот, я взяла 2 крышечки. Так, идемте. Так, все, мы идем. Это самый главный момент. А так, опять ставь вот сюда. Да. Вот мы Вы ставим этого опять сюда. момента не видели. Ну, вы видели, когда оно так взрывалось, короче. Да, вы видели только, как оно взрывалось, но не видели до этого, что было. Так, потом, я пока что... На, Марат, снимай. Да. Меня снимай. Вот, теперь мы берем соду. Вот мы. Вот это сода. Вот, видно. Вот, прочитайте, Где? сода. Кстати, если это хотят делать дети, лучше не советую. Смотрите. Да, мы не советуем, потому что дети это не умеют. Если им 8,5, 7,5, лучше присмотра с родителей. Да, Лера? Да. Мне уже 10. Да, 9, а мне 8,5. Кстати, 9. нет, не 8,5. Кстати, Будет 9, ну как? ну да, будет 9. О, скоро, кстати, день рождения. Для меня отличный будет подарок на моем канале. И для Леры тоже. Чтобы вы поставили 100 000 лайков, пожалуйста. Это ж мое день рождения. И если это видео я реклама смотрит, я реклама, классный Майнкрафт. Давай, пока. Стой. А сейчас ты сам увидишь, если это смотришь, как мы делаем химику. Да. Теперь моя очередь. Так, посмотрите на эту милашку. Милашку такую. Отойди подальше, пожалуйста. И мы хотим еще раз посмотреть. Ну, покажитесь. Вот смотрите, какая кошечка. Я высунула язык. Все. Так, сейчас это вот такой моментик. Ну пропусти. Да. Лер, погромче говори. Нам ничего не Говорю, слышно. сейчас придется взять истинный момент. Так, истинный момент, да. Давайте пока на холодильник посмотрим, что она там. Нет, не хотим мы на холодильник. Что она там делает? Всё. Лера, что? Ай! ты не- Тихо.
Ты мне прямо в глаза брызнула. Да. Сейчас будет момент истины. Вот, смотрите. У-у-у! Класс! Давай еще. У-у-у! Вы сами это видели. Да. Офигеть, шипит. Ничего себе. Так, а ну-ка хорош там творить. Все, мы ничего не делаем больше. Да. Это вам наделали. Нет. Вау, это каша. Это самый классный день в моей жизни. Это просто крутяк. Вечер, Лер. Вечер сейчас. Нет, день. Весь день этот классный. А, да. Я сегодня полуроков прогуляла, меня на хор забрали. Клево. Урока прогуляла. Вот клево. Затем учиться, да? Нет. Ну да, нет. У нас было чтение. Да. И это классно. Оно до сих пор шипит. Да, Лера. О, давай подвинем к воде. Давай посмотрим, что будет. Давай. Сейчас. Ну все, ты все испортил. Теперь оно не шипит. Теперь мы знаем, как это делать так, чтобы оно не шипело. Послушайте. Шипит еще? Капелька, но шипит. Блин, это самый классный день в моей жизни. Блин, мы забыли капельку оставить для друга нашего, помнишь? Ай, блин, Жора, ё-моё. Давай капельку ему оставим. Ну, пожалуйста, ну хорошо, ну покажи все-таки ту штуку, которую ты мне не разрешаешь. Пожалуйста, пусть они увидят эту химику. Пожалуйста, Хорошо. Лер. Но они не будут знать, как ее делать. Ну хотя бы пусть увидят это творение. Дорогие друзья, это очень опасная штука. И она стоит 300 гривен. Но она очень опасная. Если что, туда что-то добавишь, взрыв, да? Ладно, идемте. Стоп, Лер. стоп, стоп. Вот, стоп. Понимаешь, они ничего не видят. Ну и пусть. Короче, давайте пока пойдем посмотрим. Не-не-не-не, вы никуда не идете. Мы идем. Мы только посмотреть на ту штуку. Все, я тоже ухожу. Ладно, Так, давай идем. камеру. Я пока понесу. Нет, бери пока что все. Хорошо. Пока я буду... Дай камеру. Так, убирай быстро. Пока я сюда ставлю. Говорю, убери, там все забери. Сюда принеси. Так, дорогие друзья, это был классный день. Все, капельку мы выпьем. Ой, тут еще можно капельку добавить, поэтому мы добавим еще капельку. Так, все. Я убавила, вот. Но вы никогда не сделаете такое. Поэтому, Они не знают, как это делать, Лер, ну конечно. потому что я это купила. Упс. Сама и я даже не знаю. Смотрите, что это за синяя штука. Почему-то Лера сама берет, а мне не разрешает. Да потому что для тебя это опасно, видишь? И что? Оно избавляет жир. Да, и что? Это сделано из мыльных пузырей. Так, вот у нас такое синенькое творение. Я вышла. Лера, Простите. Вот, шипит. Ну, шипит. А теперь налей, пожалуйста, эту штуку. Ну, Лера, ну давай посмотрим, что будет. Вылей. Ладно. Пока мы наливаем специальную баночку. Лера, почему ты нашим дорогим друзьям не показываешь? Держи, смотри. А, да. Вот. Так, сейчас, секунду. Подожди, я им баночки покажу. Вот, дорогие друзья, вы ничего, наверное, не видели. Вот это вещество очень опасное. Очень мало, но очень опасно. Конечно, здесь это у него не будет видно. Да, не видно. Смотрите, что происходит с бумагой. А ну-ка, покажи нам. Ну, Так, сейчас конечно. я покажу нормально. Вот, смотрите, целый кусок бумаги. Видите, какой? Да. Мы его окунаем. И всего лишь... Стойте. Давайте вот, смотрите. За 1 секунду. Даже меньше. Вот что означает опасная химика. Вот, именно. И я разлила эту опасную химику. Да.
Кстати, вы, наверное, спросите, а как я снимал свои видео? Нет, не по этой штуке, а вот почем. Сейчас, Лера, я быстро по моему планшету. Вот он на зарядочке пока. Вы, наверное, догадались, но ладно, не ошибайтесь. Так, мы сейчас к Лерусе нашей вернулись. Что там, Лер? Все хорошо так. Так, итак, всем пока. Стойте. А, да, всем спасибо, всем до свидания. Подожди, Лер. Стойте. Смотрите, вот видите? Смотрите, что я хотела показать. А, кстати, одна капелька. Попробуем с одной капелькой. Сейчас, снимай. Вот. Да. Я беру капли. И тут должно оставаться всего лишь капли. Так. Вот. Лер, нам ничего не видно, покажи. Сейчас берем вот такую вот капельку, которой нету. Вот. О, вот. Блин, я ее все выливаю. Короче, давайте возьмем отсюда. Вот. Маленькая капелька, которой нет. Так, короче. Да, блин, смотрите, мы берем отсюда маленькую капельку. Вот, короче, только смотрите, друзья, главный момент. Одна капля. Да, Маленькая. Да. Вот, смотрите, видите, как мало? Алло. Смотрите еще раз. Да. Маленькая Говорит. капля. Ясно. Маленькая капелька. Вот сейчас хотел погоду посмотреть. Да. Ладно, наверное, мы на этом уже будем заканчивать, Лера. Нет. Ладно, ничего. Кстати, это видео, наверное, будет больше, чем 20 минут. Или Смотрите. 10. А ё-моё, Лер. Вот, Да, мы да. берем. Выбираем из своей основочки. Из лужи, то есть. Из лужи, да. Можно это не А вы что, с нами назвать. собрались, что ли? Мы на пару часов. Основочка, как Всё, она делаем, называется. там, Ой, опять случайно, простите. Да я не хотел слушать. Этот фотик, сколько? Ну, обтянуть пленкой хотим, сотри там, я знаю. Что-то она там сейчас мне шептает, что я такой плохой, ужасный. Вещи, двери оттуда На забрать. самом деле это... О, 18 уже минут и несколько да. секунд. Лер, давай быстрее, У меня пожалуйста. было 20 минут. Так. Даже больше. Пять. Вот, Вау. у нас вот Плюс столечко, 7. смотрите. Прохладно. Блин, я забыла, это не так мы делаем. Сегодня, Бин. завтра, Бин. 15. Дай там бин на столе. Уже бегу. 15, я сейчас посмотрю. Так, где нормальная бинт? погода, А, вот он. 7-10, солнечно, там тучки немного. Держи. Ну, нормальная будет погода. Смотрите, мы берем бин. Сейчас. Вот так, дорогие друзья, вот что означает Вы химия. завтра дома будете, да, я так понимаю? Так. Это основа блондинки и апельсин. Ну, я утром позвоню. Дай Ой, тогда да. ножницы, пожалуйста, Со коллега. мной поедет. Нет, я не еду. Съездит со мной, а что едет? Да. А ну, кто там идет? Да, Так, все, пока. Стой, воскресенье спроси, тоже что там? солнышко, облачно, плюс 5-7. Вы что, уже уходите? Поговорить. Хорошо. Он сейчас вернется, поговорит по телефону со своей тетей. Вот. А в воскресенье тоже самое. И быстро. Все. Так, вот я Так, на Завтра, взяла вот уже столечко. в воскресенье. Мне все равно, капля. какой день, мне дома один день надо, а мне все равно в какой день. Там будет Вот, стирка, мы берем ремонт и это. так далее. Почему Марат Ну да? сейчас ушел? Мы Вот завтра именно туда и сейчас поедем, надо. что я буду ждать. Как теперь? Ну, завтра. Вот так. Ну, хотите, поедете, побудете пару часов. Вот Будете так. пару часов. Мы обтянуть пленку. Всё. Мы приедем, возьмем лист ОСБ Вот так. и обтянем пленкой. Вот так. И капельку. Очень маловато.
знаю, вам видно мой потолок. Спасибо. Я не умею снимать. Да, да. Да, знаю, я блогер, но я не умею, я плохо снимаю, Нормально, понимаете? хорошо. Ну, я Артему позвоню. Вот. Так, мы Конечно, сделали ну, вот. часам 10, я думаю, выйдем. И, И нормально, сверху. Пока заедем к вам, пока на рынок заедем, ОСБ возьмем. Вот. Ну, в 11, полдвенадцатого будем там, мы до 3 там справимся, да и обратно. Ну хорошо, тетя Лена. Вот так Я, вот. конечно, скажу ему раньше приезжает, скажу, чтобы 9 было, но оно, что вы знаете, его поднять это. Он на работу в 9 не приезжает, а тут. Не Вот. знаю, ну, в общем, И посмотрим. выдавливаем. Завтра выходной, легче добраться. Все. Так, где? Ну, ему скажу, давай пора. Так, все. Всем пока. Вы были на канале GD Love. Ставь лайк и подписывайся на канал. И канал Маратман. Здорово! И канал Маратман. Ставьте лайки, подписывайтесь на эти каналы. Подождите, а мой дайте. Короче, подписывайтесь на Лерин, и у нее скоро, ну, кстати, еще подписывайтесь на Катька Шматька. Это классный канал. И, кстати, Катька Шматька. Да, и подождите. Кстати, Подождите. Ну да, Лерочка, послушайте. У меня скоро день рождения. У меня... короче, подпишитесь на мой его канал. Скоро выйдут новые видео с планшета. И подписывайтесь. 1000 подписчиков. Это подарок. Это подарок Марату на день рождения. Ладно, ладно, всем до свидания. Пока. Всем спасибо. Пока-пока. Пока-пока.